Всем привет, меня зовут Настя. Сегодня я бросаю себе новый вызов. Уже совсем скоро нас ждут праздники, Рождество, Новый год, и я решила потратить в этом году особенно свое время на украшение своей квартиры. Поэтому сегодня вместе с вами мы будем делать этот камин. Вы уже можете увидеть, какой он получился. Скажу сразу, что было очень много проблем с ним, потому что я его хотела вообще сделать другим. Получился он тоже неплохой. И если вам интересно, как сделать такой камин своими руками из картона, поехали! Изначально я перенесла свою идею на бумагу, и потом я уже нашла коробки и начала заниматься проектированием своего камина. Моя проблема была в том, что я не нашла одинаковые по размеру коробки, чтобы их сделать изначально буквой «П», поэтому мне пришлось очень много подгонять, подготавливать, мерить, чтобы оно все тютелька в тютельку подошло. Этим сейчас я и занимаюсь, просматривая, чтобы все углы были ровные друг к другу. Из-за того, что коробки были неровные, мне очень много пришлось обрезать, в общем, делать очень много ненужной работы. На этом я, конечно, потеряла очень много времени, и вам советую, конечно, искать коробки сразу одного размера, чтобы просто их горячим клеем между собой склеить, и не было никаких дальше вопросов. Здесь мы берем большой лист картона и им обклеиваем коробки, чтобы сверху было все ровно и не было никаких изгибов. Но как вы потом увидите, это тоже приведет не к очень хорошему результату. Очень много времени потратила на вот эту часть, я ее в итоге сделала. Мне осталось горячим клеем приклеить все детали, прижать их, чтобы они хорошо склеились. И дальше мы уже будем клеем ПВА и газетой или бумагой обычной обклеивать весь камин, готовить его к грунтовке. Для склеивания коробок между собой я использовала не только горячий клей, но и универсальный клей. Он очень похож на суперклей, он очень быстро клеит. Когда я приклеивала поверхности, я ставила книжку, сверху какую-то тяжелую емкость с водой, чтобы оно быстро схватилось. Дальше я приклеила уже верхнюю поверхность, тоже клеем универсальным и горячим клеем. Следующее, что я сделала, замерила заднюю поверхность всего камина, чтобы приклеить туда лист картона, и в итоге все это смотрелось эстетично, красиво и естественно. Клеила я также на универсальный клей, и потом еще прошлась немного горячим клеем. Дальше я взяла уже готовый проклеенный камин и клеем ПВА и обычной А4 бумагой, уже использованной, обклеила его полностью, чтобы можно было дальше грунтовать. Можно брать обычную газету, какие-то листы, да что угодно, в принципе, это не так важно, главное, чтобы краска потом смогла это перекрыть. Дальше я взяла обычную грунтовку 1:3, ее можно разбавлять с водой, и просто обычной кисточкой покрыла не толстым таким водяным слоем, чтобы оно окончательно все не промокло, грунтовкой, и дала высохнуть всю ночь.
сегодня у нас третий день, день шпаклевки. Для меня это самый трудный этап, потому что у меня есть такие извилины, которые я не знаю, как они вообще выровняются или нет. Муж мне купил финишную шпаклевку, он у меня очень долго был в этом деле строительном. Я думаю, что он нормально мне что-то взял и будет все хорошо. Еще пришлось докупить один лист пенопласта наверх, потому что за счет того, что я собирала вот эту верхнюю часть, она вот тут прогибается сверху немножко. И я думаю, что когда я буду какой-то декор ставить, что-то потяжелее, может, будет не совсем хорошо, поэтому взяли что-то такое поплотнее, чтобы, ну, надежнее было. Поэтому давайте будем с вами сегодня шпаклевать. Могу сказать, что шпаклевание, конечно, дело не из легких, особенно когда картон за счет влаги намокает и появляются неровности. Но посмотрим, что получится в итоге. Чтобы приклеить красиво пенопласт на крышку, нам понадобилось намазать немного шпаклевкой на самом листе и на камине, и потом уже силиконом мы все приклеили. Дальше я взяла шпаклевку и красивенько все зашпаклевала. Конечно, по пенопласту это просто сказка, как оно классно шпаклюется. В общем, мои планы немного рушатся, потому что я думала, что в идеале у меня получится белоснежно-ровный камин. Видите, шпаклевка на картон не очень-то красиво кладется, поэтому меня муж убедил положить кирпич из картона, поэтому будем немного изменять изначальный план. Кирпичики мы делали размером 16 на 6. На листе картона мы все замерили, все повырезали, и дальше уже горячим клеем я все приклеивала. Конечно, в таком виде оно смотрится нереально круто, и, возможно, так и нужно было бы и оставить, но мы покрасили в итоге белой водной краской, и за счет этого оно, конечно, немного исказилось. Для того, чтобы сделать этот камин, мне понадобилось 4 дня, и, конечно, без помощи своего мужа я бы не справилась за это время. Я надеюсь, что вам понравилось это видео, оно было полезным, информативным. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. На следующей неделе я буду украшать этот камин и свой дом в целом, тоже будем с вами все это вместе делать. Хорошего вам настроения, хорошего вам дня, пока-пока!